вкусного всем! Познакомимся с супом из чечевицы. И не просто супом. Ланц-левеш особое блюдо в венгерской кухне. Дело в том, что в традиции венгров этот суп подают в первый день наступающего нового года. Новогодний и довольно простой в приготовлении суп. Чечевица олицетворяет богатство, как, впрочем, и некоторые другие крупы. Но она особенно, видимо, благодаря форме монетки. А еще это отличное лекарство от похмельного синдрома. Так считают в Венгрии, а мы проверим. Потребуется чечевица любого сорта, но красивей будет красного. Копчености. Традиционно используют домашнюю копченую колбасу, но и другие виды не возбраняются. Из овощей морковь, лук, чеснок. Достаточно стандартный набор, в особенности для стран недалеко от Средиземноморья для загущения мука. Паприка, в Венгрии редко что делают без нее. Растительное масло, соль, сахар, перец черный молотый, лавровый лист, сметана. Это уже по сути традиционные для нас приправы. Необязательные ингредиенты. Корень петрушки, томатное пюре, горчица, уксус, острая паста чили, лучше венгерская. Бульон мясной, который можно и просто заменить в воду. Для начала замочим чечевицу, Просто зальем ее водой и поставим в холодильник. На начали дольше. Обязательно в холодильник. При комнатной температуре она может закиснуть и испортиться. Выдержали чечевицу, овощи нарежем, лучше кубиками. Морковь тоже кубиками. Если морковь тонкая, то для красоты лучше даже кружочками. Это не принципиально. А вот колбасу точно кружочками. Богатства не бывает много как обычно для венгерской кухни, процесс происходит в толстостенной кастрюле или казане. Так как сначала будем тушить. Начнем с разогрева масла и потушим в нем лук. До прозрачного состояния. Огонь ниже среднего. Затем добавим муку, паприку и совсем слегка обжарим. Во-первых, для насыщения масла вкусом и запахом паприки. Во-вторых, для будущего загущения. Венгерские супы густые за счет мучной заправки. Это традиция не только венгров, а и соседних с ними стран. Добавим пропущенный через пресс чеснок и тоже слегка обжарим. Он также добавит вкус и запах маслу, которое потом отдаст все это супу. Чуть обжарили, добавим бульон. Прогрели бульон, добавим чечевицу, замоченную перед этим. Бульон с легкостью можно заменить на воду. А у нас бульон есть всегда. В морозилке запас фюме много места не занимает. Рецепт есть на нашем канале. Дадим закипеть и снимем пену. Ее, как правило, много при варке бобовых. После этого добавим корень петрушки. Его не часто продают на рынке, а вот сушеный найти несложно. И лавровый лист. И не забыть острую венгерскую пасту чили. Можно, конечно, не венгерскую, а то и вообще молотый чили, но венгерская просто супер добавка, да еще в венгерский суп. Варим минут 30-40 в зависимости от сорта чечевицы и до ее мягкости. После этого не обязательные, но желательные ингредиенты горчица и томатное пюре. Его, кстати, можно заменить на нарезанный помидор. Они очень хорошо дополняют вкус супа. А за ними добавим морковь и колбасу. Поварим теперь это все еще минут 20. В конце перед выключением добавим сахар, черный молотый перец и соль. На ваш вкус. Перемешаем, дадим закипеть и добавим совсем немного уксуса. Такие супы без кислоты не хранятся долго. Выключаем огонь. При подаче чаще всего добавляют сметану, хотя на вкус он и без сметаны удивительно сливочный. С легким ароматом копченостей, насыщенный и сытный. Утром после праздника любого праздника это то, что захочет ваш организм. Очень вкусный и очень венгерский суп! Приятного аппетита! You eat five yard! А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы!